Ветер с моря дул, ветер с моря дул, и меня он унес на концерт куда-то. Сама не знаю, где я сейчас. Ветер меня задул куда-то. Привет, я Натали. Но следующий концерт пройдет даже не знаю где. Или Барбадос. может быть Италия. Ого, Италия. Или Колумбия. о, бананчики. Может быть Чили. куда меня ветер задунет с моим новым концертом? Помогите, пожалуйста, найти страну. Вам Скуби-Ду. помогут Скуби-Ду, мистическая корпорация. Скуби-Ду. Ну что ж, поможем? Конечно, Скуби, поможем. Ясно. Тогда мы отправляемся в путь искать страну, а другие останутся вам попробовать по книжкам помочь. Скуби-Ду-Биду. Скрепиду. Эти ничтожные. Они меня не взяли в команду. Ну все. Я злой. Да, ты чё, заяц, смеешься? Ты смешной. Ты даже не смотрел фильм про остров привидений, где я был главный злодей? Не помню я. Что? Волк? Проучи его. Этого не вяжу. Я там был настоящим бюки-бякой. Говорят, мы пяки-пуки, как выносит над земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. На короля Скуби-Ду. Ну что, ваши карты показывают там? Карты гадают, что Натали надо отправить в Чили. Чили, первый балл. Так. Пойду я этих неудачников. Персонажи из Дятла Вуди или семейства Дятла Вуди. Весело получилось. Но дятлы, кто же из вас будет азбуку читать? Сам Дятел Вуди. Буст. О, туда не надо. Там пусто. Нечего делать там. Искра. Искра. Кин. Кинг. Ого, вообще-то я королева. Чико. Чико. Ну да ладно. Так, Колумбия, первый балл. А теперь... Айда в лес, там много деревьев. А сейчас постучим. Чего это он так гоняет? Мишка, елка. Да дятлы у нас тут. Прогонять надо их. Ой, он злой, Мишка. А мы думали, что к вам в лесу поселимся. Вместе будем жить вместе с белками, зайцами. Да. Ну ладно, поедем тогда дальше мы на своем зеленом джипе. Зеленые цвета флагах поищем заодно. Италия. Так, первый балл. Ну какой злой медведь тут оказался. Да. Арту де ту Си-3PO. О. Тру. Это кто? Это кто? Это собаки. Барбоскины.
О, они кто? Футболисты, да? Техничный и опасный на поле псы. Футболка красных. Еще один футболист есть тут. Где он-то? Я не я. Тут нужны кардинальные меры. Я настоящий парень. Ага. А у них тренер вообще Супермен? Твой папа самый сильный, самый смелый и самый отважный мега-супермен вселенной. Я понял. Устроим межгалактический футбольный матч. Звездные войны против. Барбоскиных. Так, нужно найти место, где проходить будет турнир. Где? В Барбадосе. Ну давай, Барбадос, первый балл. Пошли тренироваться. Волк. Мне тренироваться не надо. Сейчас я возьму свой мотоцикл и покатаюсь. И никто мне не помешает. Не так ли, Леопольд? Конечно, волк. Будильник. Ой, не, рано вставать, нет. Индюк. Вообще-то я люблю индейку. Кастрюля. Домой иди, кашу вари, видишь, кастрюли пустые. Певичка нашлась тут. Чайник. И чайку у меня готов. Вон, на кратере вулкана. Чили. Второй балл. Вон. Фалкон. Ух ты! Это летающий фалкон. Да, ого, какой у него хвост, какие крылья. Я боюсь даже спрашивать, азбуку выучить. Ладно, перед тем, как я полечу, помогу я тебе, девчонка. Чудеса. Чудеса. Козленок. Так. Игра. Игра. Бычок. Бычок. Ну, так что слышала, всякие чудеса происходят. Чили. Отправляйся туда. Третий балл Чили. Гарднер. Ой, я так устал. Весь сад пока вычистил. Сколько у меня букв? 4, 5, 6, 8. Я свою песенку. Я тоже хочу. На остров, где лето круглый год. Не хочу работать, хочу отдыхать на солнечном острове. Чили. Чили разве остров? Вот. Ладно, в Чили так Чили. 4-й балл. Такс. Бокстрос. О, здравствуйте. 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 Так. Нужно найти что-нибудь, что-нибудь волшебное, какие-нибудь предметы, которые я мог бы положить к себе в ящик. Так, ну колитесь, девочки, есть что-нибудь волшебное у вас? У меня зеркальце. О, давай. Натали надо отправить в Чили. 5-й балл Чили. Куда я положу разбитое зеркальце? Ох, не повезло. Лего-ниндзяго. Лего-ниндзяго, я слушаюсь тебя, моя королева.
Ух ты, меня королевой назвали. Хорошо, что не Наташей Королевой. Ладно, ниндзяга. Чебурашка. Чебурашка. Или чебурашка, еще хуже. Я. Ослик я. Карлсон. Так. Буратино. Буратино. У него золотой ключик от двери Дома культуры, где сцена моя. Барбадос, третий бал. Так, что у нас дальше? Айболит. Айболит. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться. О, братишка, да, я приду к тебе. Ты где там находишься? В Африке? Нету Африки. Ладно, сейчас найдем подсказку, где ты там зверей лечишь. Бармалей. Крокодил. Крокодилы. Именинница. Чудо дерева. О, значит, доктор Айболит лежит под чудо деревом, сидит и всех зверей лечит. В Чили. 6-й балл. Скуби-ду-би-ду. Привет, я Лунтик. Я? Скуби-ду-би-ду. Велма. Фред. Шаги, Дафна. Мы. Мистическая корпорация. Ура, давай. Окей, мы согласны. Давай посмотрим. Розовый цвет, розовый луч. Чили. Так, 7-й балл. Так, ничего больше. А теперь давай послушаем песенку. Сколько нас? 5 у вас. Давай, песню номер 5. Уронили мишку на пол, оторвали мишке лапу. Все равно его не брошу, потому что он... Коричневый. Да, так что... О, как я? Да, как Скуби. Поищем коричневый флаг. Пизанская башня. 2-й балл. Вулкан. Чили 7-й балл. Хо-хо. Фокс. Так, капитан, срочно! Давай, заводи яхту! Надо догнать эту мистическую корпорацию! Если вы не озаете, я скажу вам наперед. Как вы яхту назовете, так она не поплывет. Как вы яхту назовете, так она не поплывет. И куда же она поплывет? Она поплывет в Чили. За мистической корпорацией. 8-й балл. Так. О, куда мы попали? Куда? Кто тут разорался? Кто меня разбудил? Это C-3PO и R2-D2 из Звездных войнов. О, а вы кто такой? Я Дедушка Мороз. Кто такой Мороз, дедушка? Меня зовут Дед Мороз. Я подарки раздаю детям. Роботов? И игрушечных роботов даже. Круто! Вы же космические роботы. Мы пришлем тебе из космоса много космических
подарков, если вернемся обратно. К йоду. Да. Ладно, буду ждать. Идем, R2-D2. За подарками детям. Так. Ну, и куда ты меня завез? Тут нету деревьев, тут одни львы, тигры, слоны. Детки, это Африка. Что? Мы отправляемся на сафари? Да, у тебя как раз джип. Ха-ха, как раз джип сафари, мы пока всем, нам некогда. Так. Выучи азбуку, волк. Это не моя азбука. Блин, моя. Ну ладно. Придется учить. Черепаха. На солнечный чили лежит 9 балл. Иван Царевич. Нужен тебе, Натали, Иван Царевич? Зачем мне он? Коська. Кузькину мать ему покажешь. Белоснежка. Ой, ну спасибо, Волк, ты меня назвал. Белоснежкой. Ох, это потому что я блондинка, да? Да. Ладно, Барбанос, 5 балл. За Белоснежку. Ну и куда ты тут прилетел? Як прилетел? К динозаврам. Тут целый остров с динозаврами. О, обожаю динозавров. Короче, я тут остаюсь, а вы ищите зеленый Цвет флага. как парк динозавров. Италия. Так, это 4 балл. Получает Италия. О, фу. Фу. Ой, я устал. Что вам нужно от меня? Латышскую азбуку выучи. Золушка! Золушка! Выучи латышскую азбуку. Ну куда же ты, Золушка? Блин, я так уставший. Ну ладно, придется самому азбуку изучать. Коса. Да, и сено косил я. Пианино. О, музыка играет. Колумбия, 4 балл. Пчела. Да, и пчелки, у меня мед несут. Змея. О, ладно. Ага. Слушай песенки, бокстроу. Да, бокстроу, сколько у меня зубиков? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-я песня. Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои Белые медведи тоже ждем. Последний белый цвет флага. Чили. Так, 10 балл. Италия. 6 балл. Так. Я вызвал тебя главного эксперта, Натали. Он должен помочь. Да. Спасибо. Кто же сегодня главный эксперт? С нетерпением жду. Так.
И это у нас... О, привет, Джеймс Белуши. Привет, Раплоу. Я российская певица Натали. Хочу концерт где-нибудь провести. Помогите найти страну. Вы можете концерт устроить в Чили, в Сантьяго. Около вулкана. Ладно. Вот тут красивенько. Ого. И статуя какая-то в Чили тоже есть. Как в Бразилии. Итак, Натали. ветер с моря дул, ветер с моря дул. Отправляется с концертом прямиком В Чили, в Сантьяго. А мы будем охранять концерт от вулкана. Правильно, Скуби, надо охранять Натали.